Всех приветствую на моем канале, меня зовут София. И так уж случилось, что мы столкнулись с проблемой кашля у ребенка. Я, как правило, даю своим детям такое лекарство. Ну как, не лекарство, а народный метод. Ни в коем случае не призывая вас к нему прибегать, я просто рассказываю о своем опыте, а уже вы сами делаете выводы и решаете, стоит это делать или нет. Чтобы успокоить кашель у детей, особенно перед сном, я просто грею молочко и добавляю туда немножко меда. И ребенок легче засыпает. Также недавно я узнала о еще одном интересном способе и хочу поделиться с вами. В его состав также входит молоко, мед, также банан и масло. Давайте посмотрим. Вот такое вот лекарство у меня получилось. Довольно вкусное и полезное. Поэтому детки, я думаю, его оценят. Очень даже вкусно. Так что не болейте, мои дорогие. Здоровья вам, вашей семье и всем вашим близким. Вкусный коктейль? Да? Бананчик, молочко. Это чтоб ты не кашлял. Пей, хорошо, давай. Всем спасибо за просмотр. Всех целую. Пока-пока.